я очень музыкальная мама, на пианино играет папа, первая скрипка. А в каком оркестре? На линии Балтимора Гайо. Не в оркестре, а в поездной бригаде. А я пою, еще играю на укулеле. Ох, вы певица! Ну, певица, я, положим, неважная, но джазик тоже не первый сорт. Я сюда поступила только, чтобы удрать. От кого удрать? Ой, лучше не спрашивайте. Хлебните глоточек. Ой, я мимо. Я пью только виски. Не думайте, что я пьянчуга. Захочу, могу бросить в любую минуту. Но я не хочу, меня это подбадривает. Конечно. А остальные, они тоже все пьют. Да еще как! Только не попадаются. А вот я невезучая, всегда влипаю. У меня шов прямой? Как стрелка. Ну, пока, девочки. Пока, душечка. Мы играем не в том оркестре. Тихо, Дафна. Как тебе эта фляжечка, а? Забудь об этом. Один опрометчивый шаг, и нас выгонят с поезда. Полиция, газета, гангстеры из Чикаго. С удовольствием с этой душечкой. А? Нет, никаких эклеров, никаких опасных подушечек и никаких душечек. Ты снова их сорвал. Вы где раньше работали? В танцклассах? Нет, на похоронах. Будьте добры, воскресите из мертвых. В темпе, девочки, в темпе. Пожалуйста. Эй, что у вас с контрабасом? Какие-то дыры? Вот эти? Не знаю. Мыши. Ладно, еще раз не будем отвлекаться. И побольше огня, девочки. Running wild, lost control. Running wild, mighty bold. Feeling gay, reckless too. Carefree mind all the time, never blue. Always going, don't know where. Always showing, I don't care. Don't love nobody, it's not worthwhile. All alone. Running wild. Бимсток! Да, Сью, что такое? Я, кажется, предупреждала, что я не допущу больше пьянства. Ну, девочки, признавайтесь, чья эта штука? Душечка-то опять за свое. Мистер Бинсток. Слышать ничего не хочу. То у тебя ликер во флаконе из-под шампуня, то у тебя в термосе виски вместо мистер чая. Мистер Бинсток, отдайте, пожалуйста, мою фляжку. Пожалуйста, складывай вещи и на следующей станции. Это ваша. Конечно, это очень удобно. Не понимаю, как она у меня выскочила. Дайте-ка мне ее сюда. Девочки, кажется, вы говорили, что учились на консерватории. Ну да, мы почти год. По-моему, вы сказали 3 года. А мы за 1 год прошли весь курс. Если вы намерены работать у меня, то запомните, в служебное время исключается карты, водка и мужчины. Мужчины? О, насчет этого можете быть спокойны. Да я и под наркозом не стану иметь с ними дело. О, грубые волосатые животные, одни руки чего стоят. И ведь у всех у них на уме только одно. Я просил бы мисс не обобщать. Ну ладно, девочки, еще раз с самого начала. Thank you.
Спокойной ночи, ку-ку. Спокойной ночи, Дафна. Мод приятных заведений. Спокойной. Глория. Спокойной ночи, Дафна. О, Долорес, детка, приятных снов. И тебе тоже. И ты на верхней, Эвелина. Тирлю-тю. Как тебе нравится это тирлю-тю? А ну, спокойнее. Не забывай, что ты девушка. Я девушка? Временно. Не забудь. Умница. Я девушка. Я девушка. Я девушка. А он рыжий, понимаешь? Дафна. Спокойной ночи. Скажи, пожалуйста, одна другой лучше. Ах да, я девушка. Я девушка. Я девушка. Я девушка. Душечка, спокойной ночи. Спокойной ночи, киска. Она назвала меня киской. Киска. Что ты делаешь? Я не хочу, чтобы киска шлялась по крышам и губила свою репутацию. А вдруг я захочу выйти? А вдруг мне приспичит? Перебьешься. Ну, а если я не смогу? Если откажут тормоза? Пустишь ход стоп-кран. Эй, Бенсток, эти две новенькие, они такие странные. В каком смысле? Не знаю, но чувствую прямо вот здесь. Кстати, язва очень усиливает чувствительность. Она как сигнализация против грабителей. Хорошо, ты следи за оркестром, а я послежу за этими двумя. Хорошо, девочки, спокойной ночи. Спокойной ночи, Дафна. Спокойной ночи, Жозефина. Я девушка. Я девушка. Лучше умереть. Я девушка. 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 Я хотела тебе сказать спасибо за то, что ты меня выручила. Ты настоящий товарищ. Ну а как же иначе? Мы, девушки, должны стоять горой друг за друга. Если бы не ты, меня бы высадили из поезда, я бы оказалась непонятно где, сидела бы под открытым небом верхом на своем акелере. О, ну там такой холод. Стоит мне представить тебя и твою бедную акелелю. Ах, Дафна, я просто не знаю, как тебе отблагодарить. Есть тысячи способов, дорогая. Ну, мне благодарности не надо. А? Красотка Сью. Я не хочу, чтобы она знала, что мы подружились. А мы вообще никому ни словечко. Даже Джозефине, ну ее. Мне, пожалуй, лучше остаться здесь, пока она не завалится спать. Ты можешь быть со мной хоть до утра. Я тебе не очень помешаю. Ничуть, даже уютнее. Когда я была маленькая, я залезла в постель к старшей сестре. В комнате лютый мороз. А я прижмусь к ней, свернусь калачком. И до того мне хорошо. До того хорошо рассказать невозможно. Ой, как интересно. Что, неудобно? Нет, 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 нет. Все хорошо. Ой, бедненько, тебя все трясет. Ну что ты, ерунда.